Всем привет. За ребенком не хотят, и вот такая фигня. К нам вернулась зима. Весной. Ветер просто сумасшедший сегодня. Вон, у всех машин, слышите, от ветра. Срабатывает сигнашка. Порывы просто сумасшедшие. Не знаю, как мы сейчас пойдем. Это просто ужас. Так что вот так. Как-то так. Такая суровая зима в Сибири. Весенняя. Вот. Так что... Ладно. Все, дальше. Надеюсь, меня не ждет. И не знаю, потом. Всем пока-пока. Увидимся в новых видео.